Копить нужно не деньги, а эмоции. Воспоминания, приключения, закаты, путешествия. Деньги теряют ценность, вещи ломаются, а мода меняется. Но те моменты, которые вы прожили с открытой душой, остаются с вами навсегда. Это запах моря на рассвете, вкус кофе на улице незнакомого города, ощущение свободы на вершине горы. Эти мгновения нельзя купить, их можно только прожить. И именно они наполняют жизнь смыслом. Так что копите то, что невозможно потерять.